И всем привет, с вами Джек, сегодня мы играем в Майнкрафт. И наше первое приключение. Здесь не правда. Приключение. Так, первое приключение. Так. Как найти? Приключение. Просто так. Это лагает честно. Только запись лагает, честно. Это не было. Больше нигде не лагает. Так, сейчас схожу-ка я, пожалуй, какой же еще деревня должна быть? Ладно, тогда просто рыбаков, строгаем, и он будем рубить. Надеюсь, он поставит пальцы, большие такие пальцы. Подпишитесь на мой канал. Он, конечно, без фотки, но это скоро будет приложено. Вот такое, ребята. Так, ой, не то. Делаем доски. Почему не делаешь так? В принципе, думаю, в этом делать. Это очень трудно делать. К счастью, я могу сразу вот тут. И мы сразу же сделаем себе вот это. Делайся. Вот. Готовы деревянная корка. Я сейчас пойду за камнем. Я, в принципе, далеко ходить не буду. Что не близко. Так, почти. Мы забыли 6 камней. Идем. Так, думаю, вот это. И ай. Стоп. У меня только не хватает. Я записываю уже ночью. Вы же, думаю, хотя я думаю, я снимаю недолго. Так. Сейчас делаем сундук сюда. Так, надеюсь, я потом смонтирую все так, что что-нибудь слышно. Или, может, вы не слышите, или слышите, не знаю. Так. скоро
чем я так не хотела, то что слилось, мы обязательно упираемся в шаг. Да, че нужно найти барашки? Вот нам нужно поспать. Ничего будет нужно найти покушать. Какой-то шелок, я не понял. Овечка. Ай, ну какая-то... Не убегай, нет, подожди. Вот, все хорошо. Куда пропал вообще? Ай, какая-то. Пока. Коробка. Вот. Да. Так, сейчас вот там мои деревья. На том знаю. Сейчас мы дома и хватит, все. Надо потом заделать. Сереж, что такое вообще? Сереж, ну я к тебе буду обращаться, и пинать тебя ногой. Да?